Режиссер Ридли Скотт решил поиздеваться над современными людьми с клиповым мышлением, которые не могут удержать свое внимание на чем-то больше трех минут, и выпустил фильм под названием «Последняя дуэль» длительностью в два с половиной часа, где повествование идет медленно и размеренно. И создатели перенесут нас в темную главу истории и средневековую Францию. Сама картина основана на книге 2005 года с таким же названием за авторством Эрика Ягера. Она легла в сюжет фильма. Первые пять минут фильма «Последняя дуэль» сразу же окунает нас в гущу событий и начинается с того, как герой Адама Драйвера и Мэтта Деймона облачаются в доспехи и выходят на столкновение, из которого только один сможет выйти живым. И все это происходит под довольно атмосферный эпический саундтрек, чем-то напоминающий из фильма ⁇ Интерстеллар ⁇ Конечно, в момент схватки все прервется и перекинет нас назад во времени до начала конфликта. А причиной конфликта между приятелями и хорошо знакомыми друг другу рыцарями, персонажами драйвера и Деймона стало то, что один изнасиловал жену другого. И теперь этот позор можно смыть только кровью. Позор должен быть смыт! Да и вообще обвинения такого рода считаются очень и очень серьезными. Настолько, что решение судьбы выносится по итогу схватки рыцарей в дуэли, где проиграв в поединке муж изнасилованной жены лишится жизни и будет сожжен на костре, а также после и сама жена рыцаря тоже, так как это будет считаться за клевету. Ну и наоборот, если насильник проиграет, то вряд ли противник сжалится над тем, кто совершил подобное злодеяние и поступил нечестиво. Я рискую своей жизнью ради тебя. Ты рискуешь моей жизнью? чтобы сразить врага и сохранить свою честь. Сам фильм можно поделить на три части, где в каждой в центре истории будет находиться один из главных героев. Это чем-то напоминает из нововышедших фильмов да, в этом году «Гнев человеческий» Гая Ричи. Там тоже можно поделить фильм на несколько частей, где история подается с трех ракурсов, инкассаторов, грабителей и самого главного героя Джейсона Стэнхэма. Тут же в фильме «Последняя дуэль» у нас также три перспективы. Ничего общего, конечно, с фильмом Гая Ричи он не имеет, кроме как концепции подачи повествования истории, где сначала нам поведают историю восприятия с точки зрения персонажа Мэтта Деймона, потом Адама Драйвера, третья будет от лица женщины по имени Маргарита, это жена Сера Жана де Каружа. Так зовут рыцаря Мэтта Деймона. И после всех трех этих историй в конце нас ждет эпичная схватка, которая меня заставила попереживать герою, который вышел биться не на жизнь, а на смерть, отстоять свою честь, гордость, долг и звание рыцаря, рыцарских качеств. Я с оригиналом, то есть с книгой «Последнюю дуэль» не знаком, поэтому не знал, чем закончится фильм и вообще, насколько само кино отклоняется от книги. Но в конце очень переживал, хотелось, чтобы победило добро, так скажем. И сама битва вышла, ну вообще шикарная. В полной мере насладиться можно будет только на большом экране. Плюс, помимо пирушек и разворачивающейся драмы, будут вплетены и показаны куски крестовых походов и рыцарских сражений, которые также выполнены «Будь здоров!» одно удовольствие для глаз и порадуют красивыми кровавыми битвами в мрачной гнетущей атмосфере, окрашенной в серые тона, чтобы зритель лучше окунулся в историю на экране. Все это, когда уместно, приправлено характерным для отображения того времени всем нам до да более знакомым саундтреком, который сменится только уже в конечном поединке. Адам Драйвер и Мэтт Деймон, кроме битв с противниками королевства и выходом один на один, также приятно радуют и поражают актерской игрой. Я думаю, это заявка на заветную статуэтку в номинации на Оскар за лучшую актерскую игру. Осталось определиться только в каком плане. А так как Деймон еще тут в роли сценариста и продюсера, возможно и номинация на лучший фильм года и лучший сценарий, так как вышла очень бодрая и достойное кино. Помимо звезд Адама Драйвера и Мэтта Дэймона, периодически на экране появляется Бен Аффлек в роли графа Пьера Делинсона, который также неплох в актерском плане, его персонаж эксцентричен и больше гедонист, он развратник, который занят тем, чтобы удовлетворять себя в плотских утехах и вкусной еде с выпивкой. В целом вышло гармоничное сочетание между режиссером Ридли Скоттом, тем материалом, что выдала парочка друзей в лице Аффлека и Дэймона про средневековье и разгоревшийся там конфликт, события того времени, а также собственно их участие в картине с подключением других звезд получился отличный кинококтейль. Если оценивать по 10 шкале, можно поставить твердую восьмерку этому фильму. Делитесь впечатлениями о фильме в комментариях. Не забывайте подписываться на канал, чтобы не пропускать новые ролики. А на этом все. Спасибо за просмотр. До встречи. Пока.